Я подчеркиваю, это мирная акция, которую организовала группа активистов города Берегова во главе с Разгулом Валерием Михайловичем, со мной. Цель, да не вести до правительства, о недопустимости очередного повышения тарифов на электроэнергию, газ, коммунальные услуги. Идут эти протестные акции во всей Украине. И мы хотели... 7 километров от Европейского Союза, от границ Европейского Союза, на весь, на всю Украину сказать, что есть береговые активисты, которые не боятся ни шантажа, ни угроз, которые могут прийти на акцию протеста и сказать. А наши, на наших лозунгах было все написано. Это и еще раз подчеркиваю, нет повышения цен на коммунальные услуги, газ, электроэнергию, повышение пенсий и зарплат, недоверие нашему правительству. Недоверие. Мы не хотели это говорить, но сегодня после всего, что случилось, после того, как на наших активистов давили, было оказано давление, я не буду говорить сейчас о фамилиях, о а именах, а скажу, что было... Поэтому мы выразили недоверие в нашему правительству. Это недопустимо. Можете уточнить, какая самая организация или политическая партия организовала? Я еще раз подчеркну, это активисты города Берега с активистами во главе со мной. Это не партия, не организация. Вы видели, здесь не было партийных, партийной символики и так далее. И так далее. Мы все беспартийные, подчеркиваю, граждане Украины.